Доктор Артем Джень расскажет, чтобы избавиться от хронического бронхита и вернуть легкость дыхания каждое утро. Готовьте это простое средство из доступных ингредиентов. Все, что нужно, вы найдете в аптеке или даже у себя на кухне. Это средство снимает воспаление, разжижает мокроту и помогает легким очиститься. Уже через несколько дней вы почувствуете, как кашель становится мягче, а дыхание свободнее. Через 2 недели хрипы и одышка исчезнут, а легкие начнут работать лучше. Главное – правильно приготовить средство и принимать его регулярно. Даже курильщики со стажем спустя месяц начали чувствовать себя значительно лучше. Подробный рецепт и инструкцию доктор Артем Джень оставил по ссылке в описании профиля.